Вы знали, что смесь меда с солью творит чудеса от кашля? Возьмите чайную ложку меда, добавьте щепотку соли и хорошо перемешайте. Капните пару капель лайма или лимона. И снова перемешайте. Принимайте эту смесь внутрь, и кашель уходит, будь он сухой или мокрый. Рецепт старый, проверенный временем. Сохраните, чтобы не потерять, и не болейте. А больше рецептов в нашем закрытом телеграм-канале.